Пришло время. Так, что происходит, Миша? Мы же договорились работать с тобой в Москве. Путин, Медведев. Когда я говорю, ты молчишь. Ты хочешь, чтобы все лавры достались тебе? Я про тебя, я тебя насквозь вижу. Ты подружку свою насквозь видишь. Ладно, давай успокоимся. Но только ради выступления. Сейчас я тебе покажу, как надо. Тогда ты давай объявляй. Дамы и господа, мы держались как могли. Мы хотели сделать серьезные выступления. Мы не встречались целое лето, не смотрели снег и панораму и не ржали на реформе милиции. Но из них взял вверх. Итак, бурными аплодисментами встречайте команду КВН «Цветы жизни». Пузатая. Рома, как ты себя держишь? А что, мне всю жизнь вот так вот выходить? Здравствуйте, я Рома. В детстве бабушка закрыла меня в шкафу и забыла. А когда выглядите, я был уже взрослый, сформировавшимся параллелепипедом. Так что ли? Все, хватит. У меня тоже есть гордость. Посмотрите лучше на себя. Меня зовут Дима. В детстве в песочнице мне ломали не куличики, а мировосприятие. А вот меня в детстве родители в карты проиграли. Директору музыкальной школы. И что? Он их успокоил, сказал, что гадом будет, но сделает из меня Ростропович. Ну, ну вот теперь и он гад, и я не Саша, в детстве бесплатной школьной столовой ничто не заставляло меня есть три бесплатные порции борща подряд. Ничто, кроме менталитета. А я в детстве был такой страшный, что когда я приходил в комнату страха, мне работу предлагали. В детстве я никогда не ходила играть с друзьями на сельское кладбище. Я была мама всегда кормила меня грудью. И только на день рождения Владимира Ильича Сталина там! <связывая> в общем, прости нас, Ромка. Мы все поняли. Да ладно, чего? Но такие особенные. Например, Екатерина Великая в детстве была ветреным и балованным ребенком. Итак, Катенька, где Аляска? Аляска? В шкафу нету. Может быть, поддеваться катилась? И ту нету. Катенька, прекрати поясничать. Ты опять играла с американцами в карты. Да уж, мы настолько особенные, что даже сдаем необычные экзамены. Итак, экзамен в школу тату. Итак, молодой человек, показывайте работу. Что это? Где титульный лист? Где список литературы? Почему шрифт неровный? где я мог видеть? А вот! Я все исправлю! А еще мы настолько особенные, что нас боятся даже самые объявленные бандиты. Девочка, а пошли! А пошли! Так я еще не сказал куда! А мне по барабану! Стойте Мне тут сказали, что у нас выступление про какой-то союз Какой? Неважно, давайте уже что-нибудь пошутим В Советском Союзе были самые страшные в мире пробки. Представьте, вы в пробке, спереди Жигули, сзади Жигули, и вы в Жигулях. Географическое положение Советского Союза. С восточной стороны нас отделяла великая китайская стена, а с запада великая Октябрьская революция. У меня вопрос к Японии. Скажите, что вы думаете о союзе Японии и России? Петка сакуры легла на грудь и птица полетела к вершине подзеяны. Так, я понял, пока проблему с курилами не решим, нормально вы разговаривать не будете. <музык> Жил бабайка. И жил он с размахом. Команда КВН – цветы жизни!